Здравствуйте, мои дорогие пчелы Про, пасека Фиолента и я, Кирилл Анатольевич. Сегодня 31 марта. У нас обзорный просмотр улья будет. Как пчелы развились за март месяц. С прошлого видео прошел довольно-таки длительный срок, но за эти дни теплой погоды было совсем немного, даже ураган был, повалило 5 ульев. Слава богу, пчелы остались живы, но продуктивных дней с солнцем, когда пчелы могли лететь за пергой, было немного. Ну, кстати, даже фронтон у одного из соседних домов строящихся повалило, такой сильный ветер был. Вот, и мы посмотрим, что в улье за это время произошло. В общем-то, с кормами было не очень, мне пришлось их подкармливать. Ну и смотрим развитие. Вот в кормушке корма. Сегодня мы будем с говорем, чтобы пчел сгонять. На улице плюс 10. Как видите, вокруг на ульях по 2 кирпича. Когда был ураган, мне приходилось ульи снимать и ставить на землю. Пустая рамка. Все пустое. Здесь затянутый корм из кормушки. Ну и вот что тут у нас с пчелами. Здесь на крайней рамке засев. Здесь практически полная рамка с печаткой. Раз. Два. Три. 4. Ну, если округлить, то полной печатки 3 рамки. В общем, вот так вот. Как вы заметили, перги нету. Вокруг все цветет, но пчелы слетать за пыльценосами не могут, потому что холод. И развитие немножечко отстает от такого, какое должно быть. Холодно, ветрено. Ну, давайте глянем еще одну. Семьи по соседству. В общем-то, обзора об этих семьях, поэтому тоже кормушка. Тоже едят. Смотрел видео, что там творится на Кубани, что творится в Карпатах. Ну, всех погода жалует. А вот в солнечном Крыму холодно, ветрено. И вот у меня в Севастополе совсем с белковыми кормами не ахти. Все цветет, а пчелы не могут нормально
набрать пыльцы, чтобы... Ну, это вот старые рамки с медом. Немножко перги есть, потихоньку выбирают, чтобы хорошо, активно развиваться. Корма и перговая рамка. Это я им подставлял. Ну и думаю, что 3 расплода здесь. Сейчас проверим. Расплод. Маточник зачем-то один запечатали. Вернее, не запечатали, а сделали. Расплод. Матка ходит. Сеет. Видимо, тихую смену будут делать. Ну, немного расплода и корма залита. Итак, одна рамка печатного расплода у нас здесь есть. Ну и кормов, в принципе, на какое-то время хватит. Ну, как-то так вот. Не супер густо, ну и не пусто. Готовлюсь к продаже пакетов, но пока семьи еще не нарощено. Соответственно, я думаю, семьи для продажи пакетов будут числа 15 апреля, если погода будет хорошая, в нормальной кондиции. Ну, еще также мы посмотрим другие семьи. В общем-то, что не все так плохо. Соответственно, вот. Сколько пчел. Вот сколько пчел. Все-таки зажатие семей, оно дает свои результаты. Пчела, несмотря на не очень щедрую весну, на тепло, развивается. Так что все будет хорошо. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал Пчелы Про. Всем добра.